так вот бомжа остановилась. Еле пылять. Ну, короче, я воздухан. А коробку воздухана не могу снять. Надо было это сделать. Ну, в общем, такие состояние было у нашего корбечника. Не полностью да, ничего не затянуто, все телепается. В общем, решаем.

Он берит, сначала и е-мое. Дальше не буду. Там Боюсь все нормально. Градусов, Замеряю перемешочек. 15,5. Подождите, посмотрите. чего он у тебя не работал. Попала срань разом с маскою. е Ее ж мастить нельзя. Ее заклинило все. Там у тебя все работает. Рик уже стоит. Бензика нема, помыть нормально картер. Я его так почистил. и мое Я оставил бензик на оце ось все дело. Сверху. И на карбешник. Так есть у нас еще некоторые нюансы. Короче, вот эта резиночка, и их то есть на клей посадил, и она уже полопана там от старости бедняжка. Ремкомплект надо, это первое. Другие, вот эта вот резиночка тоже уже сохлась настолько, что пока снимал, обнаружив, что она лопнувша. Лопнувша або при мне, або до мене. Ну, в общем, я не понимаю, что. Она дубова до пятидесяти, она не должна быть такой. Тоже под замену, еще пока походит, но не то. Из-за чего он срать? Срал, что весь карбечник был отъевший. Тут все есть вот такая э -э теплоизоляция до карбюратора. Есть резиночка. Она стала плоской. Ну, я от жизни уже. И якийсь долбоёб плыв сюда. О, такие ну, блять вот резинку. Просто притулив ее и скрутил. Не знаю, как мне нее туда упер, дуже тяжело было. Ну, в общем, то как... Надо еще рем... Ну, оно все вместе. С той резинкой. И с той резинкой продается ремкомплект резиночки. Вот сюда вон и Вот сюда. Короче, она была вот тут, а должна быть вот тут. Ну, тоже лучше под замену, потому что уже дубово. Вот так, то есть, собирал мопеда. Всю резиночку сейчас переверну на другую сторону, она еще послужит трошки. Вот так вот. Останется оце сейчас отмыть. Это безобразие. Йо -йо. І воно ще тоже походить. Ну ненадовго, полгодика. И воно нас сохнется. Ну короче, воно вже суха. И-мое. Ну це братан ненормально. Вот это вот. Він откручивается. Держится на одному, но. Е-мое. Все чуть-чуть не проебал, блядь, братан. Прикольно. Ладно.